Осенью 1942 года в штаб Брянского фронта пришла несколько необычная радиограмма. Оружие у нас есть, в случае чего можно забрать у врага. А вот песню, как трофей, не возьмешь. Пришлите нам песню. Это писали партизаны брянских лесов. Политуправление фронта обратилось к поэту Анатолию Сафронову и композитору Сигизмунду Кацу с просьбой выполнить партизанский заказ. Для Сафронова и Каца это была не первая совместная творческая работа. Она началась еще в 1937 году с лихой казачьей песней «Как у дуба старого». С тех пор они написали много песен – героических и шуточных, строевых и лирических, маршеобразных и частушечных. А вот партизанскую песню писать не приходилось. Какой она должна быть? Ведь в походных колоннах партизаны не маршируют, следовательно, марш не подходит. Модный в то время песенный вальс в дремучих лесах, окруженных врагами, не станцуешь. И тогда авторы вспомнили старую народную песню «Ревела буря, дождь шумел» и забытую песню времен Отечественной войны 1812 года «Шумел, гудел пожар московский». В этих эпических строчках была выражена душа народа, ее патриотизм, мужество русских людей. Так появилось название, и с ними первые строчки партизанского гимна «Шумел сурово Брянский лес». Песня сравнительно быстро была написана. Она получилась поистине суровая, широкая, величественная, близкая по духу и характеру народных мстителей. Исполнить ее можно было в полголоса в лесу, в землянке, у костра. Осталось только проверить, как песня будет звучать в хоре. Но неожиданно поступил приказ композитора Сигизмунда Каца командировать в расположение штаба для оказания творческой помощи коллективу ансамбля песни и пляски. А поэта Сафронова направить туда же, как военного корреспондента газеты «Известия». В штабе спецкору «Известия» предложили в канун Октябрьского праздника снарядить самолет. Самолет, который отправлялся в это опасное путешествие, был загружен продуктами, боеприпасами, медикаментами. Туда же приказано было погрузить и песню. Это оказалось не так-то и просто, ведь нот у корреспондентов не было. Да вряд ли они смогли бы им пригодиться. А о певце-солисте с аккомпаниатором и мечтать не приходилось. И главное, композитор не мог лететь вместе с поэтом, так как в самолете было только одно место. Перед самым вылетом Кац, огорченный, что остался на большой земле, несколько раз напевал соавтору мелодию, умоляя его не сбиться с ритма. Самолет благополучно пересек линию фронта и сделал посадку на замерзшем озере Смелиш, близ города Трубчевск. И вот в ночь на 7 ноября 1942 года на праздничном вечере в землянке, вырытой в полусожженной деревне, начальник Брянского штаба объединенных партизанских отрядов Матвеев объявил: вот поэт Сафронов. Кроме того, что он военный корреспондент, он еще привез нам песню, которая специально написана для брянских партизан. Мне не раз приходилось петь свои песни, вспоминает поэт, но, пожалуй, такого волнения, как в ночь на 7 ноября, я никогда не испытывал. Я спел ее один раз. Меня попросили спеть еще раз. Потом 3-й раз. Меня обнимали. А утром слепой баянист с голоса разучил мелодию. И пошла песня кочевать от землянки к землянке, от одного отряда к другому. Так в партизанском крае, окруженном со всех сторон врагами, в день 25-й годовщины Октябрьской революции состоялась необычная премьера песни «Шумел сурово Брянский лес», после чего песня стала популярной не только у партизан, но и у фронтовиков. Но на этом история этой песни не заканчивается. Вторая премьера состоялась в годовщину освобождения Брянска 17 сентября 1966 года. В этот день на центральной площади, на площади партизан, в торжественной обстановке был открыт величественный монумент в память о воинах Советской армии и партизанах. На постаменте скульптурная группа партизан
хозяев брянских лесов. И тут же слова: шумел сурово брянский лес, спускались синие туманы, и сосны слышали окрест, как шли с победой партизаны. Каждый час на площади звучат куранты, раздаются первые такты популярной мелодии, которая была грозным оружием в борьбе против фашизма. Этой же песни начинают передачи местное радио. Так, через десятилетия после освобождения Брянска партизанская песня зазвучала вновь в музыке и в граните.